Урок номер 4. Сила, интуиция, интеллект, управление. План урока. Синдром лотерейного билета. Целеполагающий мотив. Сила воин, интуиция скоморох, интеллект монах, коммуникационное управление зодчий. Вот мы с тобой встретились в 4-м уроке. А значит, я могу сделать вывод, что тебе интересно дальнейшее развитие моей идеи. Пойдем дальше. Наша жизнь — это не поиск себя, а планомерное и последовательное созидание. С принятием волевого решения я буду реализован как личность. Время людей, которые хотят все и сразу, постепенно проходит. На смену идут люди, которые четко знают, чего они хотят от жизни, понимают, как они этого добьются, и прекрасно осознают, что им никто в этом мире ничего не подарит. В свое время мне довелось побывать в состоянии обратимого этапа угасания, который в медицине зовется клинической смертью, вследствие разрыва кишечника. Был открытый перелом нижней челюсти в 2 местах, проломана носоглотка, плюс 11 переломов в разных частях тела. Свое 25-летие я встретил полностью разбитым и еле выговаривающим слова молодым человеком. Коммуникация сошла на нет, а вес мой при росте 190 сантиметров был 83 килограмма. Казалось бы, с самореализацией можно было ставить большую жирную точку, но я пошел другим путем. Я поставил перед собой цель и благодаря этому начал приходить немного в себя. Со временем судьба свела меня с профессором фонетики, а спустя полгода занятий с ним и года самостоятельной работы я частично восстановил речевой аппарат. С набором веса оказалось все гораздо сложнее, но за 3 года упорных занятий в спортзале он вырос с 83 до 100 килограмм. Тогда в ключевой момент своей жизни я твердо решил собрать себя по кусочкам. А до этого я просто гипнотизировал себя отговорками и обещаниями по типу «мне нельзя» или «с 1 числа обязательно начну». Так почему же я не начал делать этого раньше? Отвечая на этот вопрос, я понял, что, во-первых, я себя жалел, во-вторых, я не знал, с чего начать, и в-третьих, я не встретил на своем пути на тот момент человека, который мог бы являться катализатором по запуску процессов восстановления и самореализации. Все стало находиться тогда, когда у меня появился целеполагающий мотив. Да, времени безвозвратно потеряно было очень много. Годы. Но именно благодаря им я и могу поделиться с тобой своим опытом. Я назвал эти годы временем накопления материала. За этот период я собрал достаточное количество информации, которую разместил в модуле подготовка. Теперь по порядку. Первое. Силовой потенциал, он же воин, прекрасно представлен знакомой нам с детства формуле «в здоровом теле здоровый дух». Благодаря этой аксиоме осуществляется начало формирования личности. Прежде всего, основная задача данного потенциала – это победа над самим собой, над своей ленью, и самое главное – это самоосвобождение из плена соблазна. Очень часто жажда удовольствия доминирует над здравым смыслом, а соответственно над инстинктом самосохранения. Курят, пьют, ругаются, а потом на здоровье жалуются. Ведь так? Современность диктует нам свои условия. Жесткая конкуренция во всех сферах жизнедеятельности человека обязывает держать себя в постоянной форме, как дерево на утесе, которому не страшны ни буря, ни метель. Соперничество вышло за рамки социального и корпоративного уровня и выросло до национальных масштабов в открытой ее форме. Настали времена, когда на твоей физической подготовке лежит ответственность не только за своих родных и близких, но и за страну, в которой ты живешь. В модуле подготовка ты найдешь упражнения, которые помогут тебе на первом этапе твоего волевого решения. 3 тренировки в неделю – это не так много, просто возьми и сделай. Я ненавидел каждую минуту тренировки, но я сказал: не сдавайся, страдай сейчас и живи всю оставшуюся жизнь чемпионом. Мухаммед Али. Второе. Есть все основания полагать, что разум слабее интуиции, но данный потенциал, он же скоморох, это проявление неземного начала в человеке. Человечество пошло вопреки развитию способностей, заложенных в ней самой природой, и начало создавать костыли прогресса. Люди, придумав самолет и телефон, все-таки научились левитировать в пространстве и передавать свои озвученные мысли на расстоянии. Но люди не научились до сих пор осознанно предугадывать события. Да, были и есть результативные индивиды в этой области, но они получили эту способность за счет телесного ущерба, например, слепоты, либо умышленного отречения земных благ.
освободив тем самым свои мысли от лимитирующих факторов – секса, наркотика и рок-н-ролла. Что же делать нам, простым смертным? Для активации этого внутреннего ресурса достаточно совсем немного, а именно жить в гармонии с природой и не сорить на улице. И Вселенная в благодарность сама будет делать тебе подсказки знаками или событиями в твоей жизни. Во-вторых, говорить всегда правду. Именно это человеческое качество делает человека человеком, а не пресмыкающимся. Мало кто знает, что вранье – это катализатор мужской деградации, а для женщины это путевка в мир неудавшихся надежд. Пресекается связь с информационным пространством, и ты перестаешь быть буфером обмена энергии между землей и небом. Соответственно, во время обмана из тебя вытекает твоя жизненная сила. А интуиция любит, когда ты держишься бодрячком, поэтому не забывай также высыпаться. И третье, тоже немаловажно. Отработай эту способность на тренажере под названием подготовка. Там ты найдешь замечательные упражнения в развитии данного потенциала. Подобный навык дает возможность всегда иметь джокер на руках при любой раздаче. Доверься своей интуиции, поверь в ее правоту, и она поведет тебя по жизни, даря радости, свободу и остроту ощущений. Третье. В некоторых случаях интуиция бессильна без накопленного жизненного опыта и соответствующей интеллектуальной базы. Принцип действия потенциала интеллект, он же монах, таков. Наш ум – это громаднейший компьютер с миллионами терабайтов информации. Представь себе только, что ты видел и слышал в своей жизни, все это записано у тебя в коре головного мозга. Хороший следователь может выудить информацию из понятого годичной давности, что он видел и слышал в мельчайших подробностях. И если ты смотрел фильм «Граф Монте-Кристо», то ты видел, как аббат Фария вытягивал воспоминания из Дантеса спустя годы, проведенные за решеткой. Наведение порядка в голове формируется за счет наведения порядка в квартире, рабочем столе, автомобиле. Также не забывая о компьютере. Беспорядок в бытовой и рабочей сфере – это не проявление творческой натуры, а показатель человека, в голове которого вместо мыслей каша. Откуда интуиция берет ответы на вопросы? Конечно, из нашего личного опыта, прочтенных книг, прослушанных лекций, тренингов, семинаров и, конечно же, живого общения с людьми, которые идут впереди тебя в той сфере деятельности, которая тебе интересна. Также знания дают тебе власть над окружающим миром, но об этом мы поговорим ниже, описывая потенциал управления. Знание есть сила, сила есть знание. Бэкон. Четвертое. Давай попробуем разобраться в зодчем, потенциале управления, разделив людей на три основные категории: исполнитель, управленец, человек с большой буквы. Начнем с первой – исполнители. Эти люди живут по давно прописанной жизненной программе. Что да как им делать, они не думают, хотя думают, что думают именно они. Но за них уже давно все решили. Какое им пиво после работы пить, какие передачи по телевизору смотреть и в какой караоке-бар в субботу сходить. Они ничего в своей жизни менять не хотят. Их абсолютно все устраивает: и сварливая жена, и вечно плачущие дети. Из этого замкнутого круга, конечно, вырваться можно, необходимо лишь знать, зачем тебе это надо. Люди, которые ответили правильно на этот вопрос и сумевших перепрыгнуть пропасть, отделяющую большинство от малочисленного класса управленцев, встречаются нечасто. В соотношении 1 к 1000 эти люди способны самостоятельно прописывать свою жизненную программу со своими личными целями. Они получили знания за счет дисциплинированности и монументально сформированной жизненной позиции. Ни шагу назад. Знания наделили их властью. Но в большинстве случаев эти люди, убив дракона, сами становятся обладателями демонической силы, направленной на удовлетворение только собственной эгоистической натуры. И есть прекрасная восточная мудрость: хочешь узнать человека, дай ему немного власти. А главная задача управленца – уметь активизировать процессы, в которых задействован коллектив. Управленец – это прежде всего высокопрофессиональный коммуникатор. А соответственно, в его арсенале необходимо иметь способность грамотного выражения своей мысли, а это не только генерация идей, лексический запас, но и фонетические способности. Вот главные коммуникационные атрибуты современного управленца: умение интонационно подать информацию, воспринимаемая на слух дикция, привлекающая внимание слушателя тембр голоса, возможность передать эмоциональный уровень поставленной задачи мимикой и жестами. Голос подтягивает мысли. Еще реже встречается человек.
который, получив возможность внешней власти, выработал способность контролировать свои собственные желания, то есть обрел власть над самим собой. Этот человек, пройдя все этапы формирования личности, прекрасно понимает мотивы поведения, как первой категории людей, так и второй, а значит имеет возможность косвенного управления бытовых и коммерческих процессов. Обладает психоэнергетической возможностью создания микроклимата в коллективе, который стимулирует к результативной работе. В человеке гармонично развиваются все основные потенциалы – силовой, интуитивный, интеллектуальный и управленческий. Он не чурается учиться, без гордыни воспринимая уроки как от исполнителей, так и от управленцев. Человек всегда и при любых обстоятельствах остается верен своему слову, не врет и доводит начатое дело до логического завершения. Прекрасно владеет своим голосом, физически развит и неугасим в желании познавать окружающий мир. Умеет задавать правильные вопросы и оказывается в нужное время в нужном месте. В модуле подготовка ты найдешь ряд упражнений по развитию своих коммуникационных возможностей, а также упражнения по развитию активации речевого аппарата, тембра и силы голоса, артикуляционных данных. Не умеющий подчиняться, не научится подчинять. Небольшой бонус. Упражнение на осанку. Выставь в своем телефоне каждые полчаса напоминание, и каждый раз, когда ты будешь слышать звуковой сигнал, расправь плечи, лопатки чуть сведи, живот втяни, вдохни полной грудью и почувствуй себя свободным человеком. Резюме урока. Действуй, несмотря ни на что. С кем поведешься, от того и наберешься. И если захочешь сдаться, то просто вспомни, зачем ты все это начинал. Физического труда и умственного не существует. И есть только труд исполнительный и управленческий. Те, кто читает книги, всегда управляют теми, кто смотрит телевизор. Неси ответственность за свои слова. Отнесись к модулю подготовка как к части своей работы. Мысль урока. Так всех нас трусов превращает мысль, и вянет как цветок решимость наша в бесплодии умственного тупика. Так погибают замыслы с размахом, вначале обещавшие успех, от долгих отлагательств. Шекспир. Монолог Гамлета.